Вот такое вот чудесное кресло. Я сейчас разберу его, не переживайте. Так, пытаюсь разобрать. Тут есть болты, начинаю с них. Так. И вон там вон еще один. Ой, блин. Да, эта часть откручена. Ага. Так, ручки сняты, слава богу. Их сразу убираем. Убираем инструмент. Снимаем чехол. Чехол. Ах ты ж зараза, а! Его никак нельзя подпереть. Никак, оно вот такое вот у нас ходючее, само по себе. Блин, а! Алло, Дмитрий, добрый день. Давайте. Вообще пипец, держите туда его. Конечно, конечно. По поводу, Так. да, договора. Чехольчик снят. Ну, этот чехол я вам быстро сделаю с ручками. Здесь вопросов нету. Пожалуйста, как мне с вами быстрее? Сейчас вот решить надо вопрос вот с этим подголовничком. Ну, подголовничек тут тоже. Снимайте вы с этим нахуй эту штуку. Эту оранжевую эту штуку, она вам не мешает. Ага. Оранжевая штука, это бог с ней. Так. Так, ручка должна как-то двигаться. Ага, двигается, слава богу, двигается. Приблизительно какая стоимость? Сколько всяких прибыл. Да, у нас тут понатыркано. Все. Да нет, у нас немного у нас было записано, чтобы на фотографировать, это поменялось. Сняли подголовник. Сняли подголовник, осталась одна часть. А одна часть, она тут на молниях. И договор надо. А вот как вот эти вот молнии отсюда расстегнуть, да бог его знает. Заселки они, конечно, специфические. Так. Тут пришлось пустить все под нож. Кресло разобрано. Все, еду домой. Времени у меня мало, чтобы сшить эти чехлы, сделать, перетянуть это кресло. Поэтому буду делать как можно проще. Ничего тут отшивать не буду. Вот этот вот чехол, здесь он был отшит. Я просто буду натягивать все термовинил. Сначала надо выдрать скобы. Все, которые тут стоят. Вот, чтобы снять верх аккуратно. Низ я просто тупо под нож пущу, срежу и все делов. Вот, и сейчас я его быстренько на столе буду вырежу кусок. Вот он лежит. Пришел наконец-таки серый термовинил. Буду его настреливать. Переворачиваем, смотрим, что здесь. Ну, здесь такой ряд скоб стоит, что выдирать его никакого резона нету. Буду просто сейчас срезать. В общем, обрезал я, так тут ножом провел, попробовал дернуть. Знаете, что отрывается. Взял плоскогубцы и плоскогубцами просто вот дергаю, и она вся слетает, эта хрень отсюда. Ну, желательно, конечно, убрать, не оставлять. Ну вот я и решил вот так вот ее ободрать. Вот такой вот ежик у меня получается. Ну, а последний край я тут пробовал резать. Резать-то вообще смысла нет. Я просто вот взял, смотрю, что она... Ты дергаешь, и она отстает. Весь этот тройной ряд скоб. Только что нужно дергать это двумя руками, конечно. Потому что вот это вот все, вот видите, оно мягкое. Тут не за что фактически держаться скобе. А так я вот все уже
пообглодал. Отвернул углы. Дальше оно снимается обыкновенно. А тут, ну что я могу сказать? Вот что вот можно сделать с этим? То, что здесь творится. Знаете что? Если честно, ничего. Ладно, буду сейчас пробовать отрывать. Ободрал. Тут вводить это все культурно, а здесь нет. На эту бы мочалочку, на эту вот помятость, конечно, положить бы новый кусок мочалочки, приклеить. Да нету у меня ни клея, ни мочалки нету, да и времени нету. Я сейчас это попробую прибить утюгом, ну, чтобы более-менее выровнять вот эту всю хрень. Наложу сюда кусок синтепона и просто буду сверху натягивать чехол. Перевернул винил, положил наверх чехольчик. Вот так вот отвернул, прикинул, сколько мне тут нужно для пристреляться. Отвернул здесь, в другую сторону, приложил, провел линию примерно. Ну, где-то вот так вот. Вот я провел линию, да. Сейчас по этой линии я тяпаю. Ну что, отрезал я сколько мне нужно. Сейчас буду греть кусками. Так вот нагревать его частично, да. Обтягивать и пристреливать одновременно. Естественно, снимать я не смогу весь процесс, но так кусочками так тяп-ляп буду показывать. Одну сторону с горем пополам пристрелял. Начал здесь с середины бить, но это вообще трындец какой-то, оно у тебя не бьется в этот поролон, то есть оно бьется, скобы назад выскакивают. Прилагая нечеловеческие усилия и не щадя живота своего, все-таки я вот здесь тот край, как бы так вот завернул. Есть вот небольшие складочки, но их видно вообще никак не будет. А вообще по-хорошему бы это все клеить, натягивать нормально. Но извиняйте, у меня такой возможности нет, потому что клея у меня просто нету. Лишнее тут я по кромке отрезал, как бы это мусор. Вот, на пол, пусть там все валяется. Сейчас надо разобраться со второй стороной. А так, ну так ровненько, гладенько снаружи, с лица. Ну и слава богу. Сейчас будем здесь вот заворачивать эту часть и потом заворачивать жопу. Я надеюсь, что эту часть, этот чехол я перетянул, эту деталь. Ну что я вам могу сказать, невозможно перетянуть изначально бесформенную деталь. Как здесь, это видите, на поролон, как оно был натянут мешок, так он мешком и останется. Хочется сделать хорошо, да хрен получится. Блять, скобы вылетают к ебеням. И вот нахера ж мне вот такой стресс на мою голову старую, а? Жил себе спокойно, нет, на тебе, блядь. Пришли, нахер они пришли со своим креслом. Блядь, 1000 этих кресел делал, никаких вопросов никогда не возникало. А тут нету жесткой основы. Все, да еще и клея нету. Ай! Прям пипец какой-то, меня это выбешивает. Интересная игра получается, блять, как в 90-е в торговых рядах. С одной стороны пристрелял, начал дальше бить, и опять эту же сторону начинает стрелять, потому что все скобы нахер повылетали, которые я здесь бил. Вот, я начинаю их заново лупить. Чуть не суть, чтобы это так было шикарно, но одну часть я оббил. Блять, это вообще жесть просто. Не зря тут было настрелян такой крокодил. С горем пополам я отстучал этот девайс. Здесь с этой стороны вообще страх господен. Что творится. Жаль, у меня нету пока возможности приобрести штатив, чтобы все снимать в автономном режиме. Ну, штатив, блядь, стоит денег. Это 60 белорусских рублей, как бы немалые деньги. Кто из Беларуси те поймут, что за сумма. А если люди не покидали просторы этой большой и необъятной, то это грубо 2000 рублей. Как бы мне надо сначала, знаете, машину сделать, штаны купить, деньги надо на семью. Короче говоря, блин, пока не до штатива.
Вот. Это оставляет так, как есть. В принципе, я его вывешал на край стола. Ну, так как он будет висеть изначально на станке. Ну, вроде как и ничего. Знаете, нормально. Для станка много-много летней давности он сойдет. Хотя этим инженерам, которые разрабатывали и лепили этот станок, блин, ну нужно было, я не знаю, ну что ли, гвоздь 200 в голову вбить. Там я его разбирал, он падает, указывает, хистается во все стороны, там даже нету противовеса, понимаете? Здесь нету жесткой формы. Ну что это такое? Я его поднимаю, посмотрите, что происходит. Потому что это мочалка. Как можно мочалку, блядь, перетянуть? Хорошо. Пойду-ка я после такой тяжелой работы, блин, перекурю и выполню ценные указания госпожи. Ну, то есть Перейра, работодателя. Откручу вывеску бывшей парикмахерской Иришка. Или Ириска. Да мне разницы, в общем-то, нет. Надо ее сорвать со стены. Взял с собой шурика и взял с собой вот такой вот гвоздодерчик. Теперь мне надо шустро разобрать вот этот вот чехольчик. Как бы, ну тут самое сложное выдрать эту пластмасску. И сшить точно такой же. Вот. Натянуть его, где-то стоит, а хрен. Ну, в общем-то, где-то, вот она лежит, вот на вот это вот каку. Я чехол разобрал и быстренько его краянул. Вот смотрите, мышки тут лежат. Нафиг на выброс, на выброс. И это тоже на выброс. Сейчас это все скубануть и сшить. Вот, сшил чехольчик. Вот для этой каки. Сейчас его одену быстренько. И как бы эта штука готова. И что, вы можете подумать, что на этом кресло закончено. Большое сшил, маленькую сшил. Как бы не так. Я еще не пил чай. Вот. А потом еще у меня есть вот такой вот подголовничек. Как не дае обглыданный баранок, да? И два подлокотничка. Это когда зубы рвут клиенту, чтобы он мог держаться за них крепко-крепко. Или просто руки привязывают, чтобы клиент не дергался. Оказывается, не такая уже это и простая задача. Натянуть ненатягиваемое. Ой, блин. Почему я так говорю? Да потому что... Ёб ты ее мать, молнию порвал. Здесь резина. И это резина. Натянуть резину на резину, ну никак невозможно. А сейчас еще придется молнию, блядь, сремонтировать. Вообще пипец. О как, чехольчик-то я застегнул. Хорошо, что это термовинил. Его можно погреть феном. И он там становится податливым, мягким, более-менее. Так вот он застегнулся, растягивается. И вот это мне дало возможность застегнуться. Бегунок, конечно, я заменил на совершенно другой. Тот бегунок рассыпался в хлам. Ну, из говна сделан, одним словом. Стоял тот бегунок с этой стороны. С этой стороны мне никак не вышло поставить. Я подпорол так слегка с обратной стороны, ниточки запаял, вставил туда другой бегунок. Осталось мне здесь вот с этой сверху вот так вот загнуть и пристрелять. Но это, в общем-то, не проблема. А вот здесь вот тоже есть отверстие. Здесь есть отверстие, нужно его выскубать. И вложить туда вот такую вот каку. Она вот здесь вот должна стоять. Ладно. Пойду пить чай, потом все остальное. Пока чай заваривается, не стал терять времени. Прихреначил сюда вот эту вот каку. Ну и сверху тоже, блять, я эту всю вот дырку пристрелял. Все, вот теперь уже чай заварился, точно можно. Облупил один поручень из двух. Вот они лекала. Вот надо сейчас вот по этой вот хрени все выкрыть, а потом как-то на это все дело натянуть. Но я как-то этими руками дотрагиваюсь, он такой сильно гладкий, скользящий. Ну, хорошее такое пенолитье, я думаю, что он натянется. Час 44, время поджимает. Сшил первого глиста на поручень. Сейчас буду пробовать натягивать. Натянул я первого глиста. Ну что я вам могу сказать? Блин, ну презерватив натягивается легче. У него все-таки есть смазка. А здесь ее ни хрена нету. И чехол нужно было чуть жить не по лекалам, а чуть-чуть уже. Ну я сейчас на втором это учту. И это я уже переделывать не буду. Так останется.
Один хрен поставлю ручку, и там их сильно там не видно, никто будет под низ не заглядывать не будет. Второй презерватив не буду дураком, буду натягивать уже на кожзам, потому что он более скользкий. Но чтобы его натянуть, он же вообще жесткий-жесткий. Его нужно немножко погреть. Идея, конечно, была хорошая, но невыполнимая. Поручень меня победил. Хотя я его даже маслом силиконовым смазал, чтобы заходил хорошо. Пришлось обглодать. Он зашел только до половины и дальше никак. Сейчас еще раз смажу маслом. У меня тут есть губка пропитанная. Я так вот сейчас вот ей пройдусь маслом и как бы буду еще раз натягивать. Что я вам скажу, даже смазка не помогает. Мне его пришлось вывернуть наизнанку и надевать его вывертышем. Блин, и еще нужно греть, потому что он вообще не лезет. Самое главное, что не за что ухватиться, чтобы его можно было натянуть. Садится очень плотно. Ладно, сейчас пошел греть. Извращаюсь как могу. Вот так вот беру плоскогубца и тяну за край плоскогубцами, потому что дальше он вообще не лезет. Ну что, все-таки я натянул эту каку. Блин. Первый шел туго, но по сравнению с этим он просто со свистом залетел. Ладно, убираем к первому. О, сюда. И осталось мне отшить вот такую вот хрень. Блять, ну зачем же было делать такой формы? Так намудрили, что ли, пипец просто. Ладно, сейчас попробую аккуратно выпороть молнию, чтобы ее же на место и поставить. Простите, это сигарета. Это не нужно. Вот, разобрал я подголовник. Тут смотрите, в чем вся загвоздка. Я сейчас попробую. Кстати, молния оказалась убитая. Она не пойдет. Да я и не буду ставить молнию. Я буду сшивать этим спортивным швом, как у роли. Смотрите, тут специальный термовинил. Почему так красиво, плотно облегает. Вот на такой-то тут основе. Трикотажной. И вот если присмотреться, она вот здесь вот широкая, допустим, вот широкое плетение. А по краю это плетение очень близко-близко сужается. То есть они делают свободный чехол, но относительно свободный. Натягивают его относительно легко, да? А потом его просто нагревают. И он сжимается. И по форме облегает, вот как термоизоляция на провода современная. Зажигалочкой погрела, она сузилась. Точно так же и тут. Они термообработку дали ему. Он взял и сел. Даже если тут присмотреться, то видно, что он садился. Вот поэтому у них так красиво, блядь, получается. Но у нас же такого нет, и его же, бляха, не продают. Пусть я и купил, это заказал сюда этот термовинил, да, без подложки, но он имеет свойство расширяться, но никак не сужаться. То есть, когда его нагреваешь, что-то, вот винил, что он там лежит, да, когда его нагреваешь, то он становится эластичным, податливым, можно натянуть. Ну, а чтобы его вот одеть в мешок свободный, погреть, и он облег красиво, вот такого, бляха, нету. Вот почему? Подголовник я натянул. Правда, тоже, чтобы его натянуть, пришлось греть, иначе он ни хрена не лез. Осталось мне его только сшить. Сейчас буду сшивать. В общем, сшил я сие сооружение вот так вот спортивным швом. Ну какая тут нахрен молния? Все, молнию не поставить. Только здесь вначале, ну, брачок такой получился, ни хрена он не выкладывался, а так, в общем-то, все красиво. Но это не страшно, надо наплевать. Ровненько, гладенько. Так что все, завтра я это все дело сдаю. Приехал в стоматологию, вот написано стоматология, сдавать заказ, блядь, в машине текет помпа. Сегодня буду ставить ее на ремонт. А так, блин, холодно на улице, что-то, наверное, 0. Вот сам заказ лежит. Стою, перекуриваю, жду стоматолога главного, чтобы сдать это все дело. Ну, я не хочу, мне В общем, кресло я собрал. Так что вот. Видишь, как все на уровне сейчас. А то. Сейчас так надо. Без этого жить нельзя.
Как вы раньше жили без телефонов? Все нормально жили. Сходил в соседний автомат, 2 копейки